О, здравствуйте. Привет. А вы общаетесь вообще? Вы на вы? Украине? В Украине. Вы Украине. Да? Жидко в Украине. Жидко. Мало. Мало. Ох, Господи, как что-то тяжело. Может, да, не сила. Хочу вас попросити підписатися на всі канали. Посилання є в опису. Справа в тому, що іноді, іноді канал уходить до бані, і щоб нічого не загубити, будь ласка, підписуємося на Telegram, він є в опису, як я вже і сказав. Також на додатковий канал на резервний, на основний канал, якщо ви дивитесь це відео на резервному каналі. Ну і на ТікТок, який тільки-тільки у нас з'явився. Дякую, приємного перегляду! И так не кончился, блядь, они оплатили через жопу. Что происходит? Здрасте. Это. Ну, российская, высказывает свое мнение. А что не так? Вся российская женушка высказывает свое мнение. Ну, а только не про вас. Если вы не из Америки, я из Украины. Ну, нет, против... Ненавижу. Против... Не... Надеюсь, вы не имеете. Ненавижу Россию. Ну, хотя бы не в Америке надеюсь. Нет, я в Украине. Только ненавижу Россию. А, ну ладно, Россию вы можете ненавидеть. А, а что вы против Америки считаете? Да, тут один пидаз, который. Все в Америку, типа, себя украинцем считал. Ты про того, ты про того. Про того предыдущего, который между ними и латиносами спал. Вы, вы откуда? Москва. Что у вас за проблема в Москве? Угадай. Трубу прорвало. Война. Нет, у всех война. Просто война. война. Зачем, вы, э, зачем вы войну начали? Начал. Вы? Нет. вы? Нет. Вы россияне? Нет. Паспорт России есть? Есть. Ну, вы россияне, значит. Зачем вы войну начали? Пап, ну, так, подожди. Паспорт Украины есть. И что? Ну и все. Паспорт Украины синенький. Загран, Загранпаспорт. Загран тоже синенький Украины. Загранпаспорт Украины не Синенький, И синенький, а синенький. Ты мне расскажешь. Нет, не Сейчас синенький. Ты не расскажешь. Сколько лет назад? Он стал синьким. Там, блин, сколько я совершеннолетний? Ну, моему паспорту уже 25 лет. Не, не без... А ну, что там твоя маруха говорит? Сколько твоему паспорту лет? Без... Без... пиздец. Паспорт вот который... 29 да, да. травня, року. 97 -го, -го года. 97 года. 2007. -го. Нет, не 90, 2000. А не может быть 2007 -го года. У меня там... Я-то я, я, я совершенно летний устал, и паспорта собираю э, э, раньше, чем... Это... Паспорт на... А вы мне рассказывать будете, когда у <паспорт, <выглядит> паспорт выглядит или что? не получилось. Видно очень. Видно что-нибудь. Ну и... А что он в, в таком состоянии? Хорошо, ладно, хрен с ним. Была, видимо, когда-то простая обложка у нашего паспорта, паспорта. А чё он в таком состоянии? Чего ты его так не уважаешь? Почему я его не уважаю? Он мне не, лучше, чем ОЦ. Не-не, а паспорт Украины у тебя хуже выглядит, чем российский. Ну, ему лет-то больше. Блин, чувак, я свой э, свой паспорт э, синький синькую книжечку получил, не загран, обыкновенный э, паспорт, да. Я получил, получается, в каком году? В 99-м. Он у меня в идеальном состоянии. Просто в идеальном. Ну понял, у тебя каждый российский мусор его не трогал. А у меня каждый. Кто бы какой-то российский мусор потрогал мой паспорт, я бы ему. Руки от секундных вы... Чтобы какой-то российский мусор трогал мой паспорт украинский. Если здесь был, то может быть и отгрыз. А я отгрызть не смог. Ну, как да, что... Ты как зачем? Бы мусор ты бы, блядь, руки отгрызал. Ну, красавица. А я не мог отгрызть руки, чтобы, блядь... Да ты предатель мог... Украины. Ты просто необыкновенная. Да пошел ты. Так, да куда мне не ходить, не я не и не так не знаю. Я, я, я без русских разберусь, куда мне ходить, поверь мне. Я без русских разбираюсь, куда мне ходить. Мне ваши советы нахрен не нужны. Куда хожу, туда и хочу. Я же не под Путиным живу. У меня, у меня мусора не, про не проверяют каждые полметра паспорт, понимаешь? Да ты раб. проверяют каждые полметра паспорт. Дальше 100... что-то. А ну ты поехал туда, где ты блин, должен посыраться? Мне ну, было 14 лет. Не я выбирал куда ехать. Тебе было 14 лет, ты поехал на Россию. Да. Ну сколько времени уже прошло? 25 лет почти. Ну и какой украинец? Что ты мне здесь рассказывать будешь? Ты русский. Какой украинец? Какой был такой основан? Нет, ты русский. Потому, потому что ты не русский. Ну, все, не подожди, не Наташа, не Наташа не вопрос не хочет. Русский. А потому что ты русский, давай, все. Давай, давай, давай. давай. Малышенко, можно задать вопрос? Да, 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 слушай. Как вы вот через 25 лет он стал русским, или э, остался украинцем, или стал русским? Потому что из этих 25 лет почти... Половину своей жизни он спонсирует армию России, которая э, его бывшую родину э, атакует, спонсирует эту войну и все остальное. Он русский. А я вам объясню, он даже налоги не платит, он не спонсирует. Да ладно, в пиве, в пиве в этом, который он бухает, сейчас налоги его есть. Это да, но, но. только... Ну. Это правда. Ну только россиянка по рождению. Почему-то я поддерживаю армию, поддерживаю Украину. Как? И даже назвать ее не может. Как ты поддерживаешь? Так тихо, ты, ты рот закрой, с Наташей разговариваю. Как ты поддерживаешь армию Украины? Где? с кем ты с тобой разговаривали? Потом... Нашел. Да. Да блять. Извините, раз. Такая разница. Я говорю это. Как ты поддерживаешь украинскую армию? Тем, да. против российской. Да. Понятно, олухи. Иди. На цветочек. Какие имя говорит. Да, тавочка. Ти Титатавочка, тоді Наташа, ти Наталочка. Якщо що. Друзі. Не забуваємо, що донатити на ЗСУ можна ще і тоді, коли не йдуть стріми, а під час відео. Всі посилання, все є в опису. Це монобанка, це PayPal, це вже з'явилася кріпта. ЗСУ дуже потрібна наша підтримка, тому, будь ласка, по можливості допомагаємо. Не буває великих чи маленьких донатів. Одна гривна – це теж. дуже важливий донат для поддержки наших захисників. Спасибо! Доброго дня. Спасибо э, каналу Південний Бар за придбання комплекту шин э, від молотка та ремонту даного автомобіля. Всі долучайтесь до збору. Слава Україні! Героям слава! Привет. Слухаю вас. Так, слухаю вас. Добрый вечер. Привет, привет. Слуха, слуха. Так задай вопрос, чтобы слушать. А что вас цыкает? Не пытайся у тебя не получается. А что? Русская челюсть не, не готова говорить по-украински, у тебя не получается говорить украинские слова. Даже не пробуй. Мини не больно главное да. мне вас послухать. Так задай вопрос, чтобы послухать. А мне мне подобается творчество Оли Поляковой. Предповедайте. Что тебе подобается Поляковой? Так, так. Что тебе, Полякова, подобается? Певачка. Оля Полякова. Слухай вас. Господи, как же это тяжело, а. Что тебе, что тебе нравится Поляковой? Оле поляковый нравится. Шлепки нравятся? Так. А ну, Украинцы, заспевай. Там, давай, право. заспевай. Заспевай шлепки. Нет. Нет, Нет это ваши песни, песни выспевайте. Я вам русскую могу какую-нибудь песню спевать. А ну, давай русскую. Русскую народную. Знаешь хоть одну русскую народную? Гимн мог вас А это ж не русский Слышан. народный. Тем более он Слышный? советский, а не русский. Нет, слова открытия делал, шановный. Смотри, русского Ба -ба. гимна даже быть Ба не может. Подавись, подавись, подавись. Во-первых, По По надо, надо говорить подавись, шановный. Он... У меня сейчас кровь из ушей пойдет, друзья. У вас, У вас как там? Не-не-не, если бы он был белорусом, он бы говорил более жестко. Он не белорус, он э, тупо орк. Как по мне, у меня сейчас кровь с ушей пойдет. Я, я, не могу это слушать. Как уважает. То просто капец. Беларусь больше до меня кажет. Ну, я, как я, я, дуже ну, жорстко спілкуюсь українською мовою, хоча українська мова більш спілкова, і тощо. Ну, воно ж кажет просто капец. Это це, це древний уральський суджик. Коли ми гнали з Украины они бегли до Урала, и вот там вот это вот, на, на вот это вот по, на, на, Ты Я кого-то сказал, что маму там свою гнал. За них что-то с правдой А ты Нет, ты да, потому что обратить с правдой украинцев. Что? Чего-то я? Тому що ти абразис абразіс абразіс справжнього українця. Тому що. Давай, тому давай. Що... Хочеш вивчати українську мову? Давай повторюй зі мною. Так, кажи якусь фразу, я тобі буду перекладати нормально її, а не так, як ти кажеш її. Я вважаю тобі красивим. Тому що Ти тебе. справжнього Ні-ні-ні. Ти вважаєш мене. Гарнем. Ну, тебе гарним. Тобі. Тебе. Треба сказать а, ТБ, так, так давай, давай. Я уважаю ТБ. Тебе... тебе. А я уважаю тебе. Красивым, хм... гарным, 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 красивым. Угу. Тому що, ты образишь справжнего украинца. Ображаешь? Ображаешь? Так. Справжнего украинца. Правьего. Справжнего. украинца. Ну, мякий знак О? Украинцы. Угу. украинца, украинца. Подпись. Справжньо Подпись. А. Подпись. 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 Вийти заміж за, за. справжнього українця. Українця! А, українця. Так. Знову Дуже поїхали. Поїхали. Спочатку. Сано, сано, я устав. Давайте. На втомився. Питання. А, втомився. Дякую, дякую за підтримку. Да. Тепер дивимо, щоб це все якось е, е, закріпити, треба сказати. Я полюбляю. Смог таты? ТЦК. НИ. Я полюбляю ТЦК. А ты полюбляешь ТЦК? Добре. ТЦК. А зачем ты полюбляешь ТЦК? А, они обеспечивают боездатность нашей краины. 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 А как расшифровывается ТЦК? А, Центр Территориального Комплектования. Чего? территориальный центр комплектования. А чего ты не можешь э, вымовить это разом? Нормально. Дуже-дуже складно. Досвіду не вистачає. Не вистачає. О, не вистачає. Уже, вже краще. Дуже добре. Видите, как швидко я учусь там. что, справжнє. нет Не, дуже-дуже не, погано ти вшишся. Ти що, шановный? Ти скільки років нашу мову Соловіну учив? Українську? Да. В мене перші мої слова були українською мовою. Вот, дивись. А я тільки это. Дивись, треба, треба казати. Дивись. Дивись, дивись. Я тільки недавно почав. Навіщо? Тому що справжній українець. Україні. Що, чому ти вирішив, що ти українець. Тому що має пращу з України. Дивись. Диви. Я так. маю, маю пращурів земноводних, коли вони почали з океану виходити на землю. Так? так. На землю, на землю. Я бачу. Красивим. От тепер зрозумів, в чому. Гарним. Красивим. Гарним. Вот. Красивим. Гарнем. Красивим. Диви. Так. так ось. Коли вони ну. почали в... влазити на землю. Ось, ну, так що я рибка? Красивим. Красивим. Гарним. Так. Ну, е, ну розумієш, мої пращери колись в океані там. Да. Ну, Ваші так... пращери були красивим. А мої. Гарним. Ні. Зрозуміли? Ні. Диви. Я. В, чому, в, в чому різниця? Е, Меж... Мої красивим, диви. Диви. Коли мої пращери вийшли з океану на землю, вони стали українцями. Та, та послухайте мене, не, не треба мене перебувати. Послухай мене. І е, так, як вони українці, вони дуже леніві, Вони нічого нічого не робили. Нічого не робили, ні е, не строїли нічого, не будували. так? Вони не займалися господарством, вони нічого не робили. Вони залізли на пальми. ну, У нас в Одесі. Ну, туди Чорного моря ще не було. А ми залізли на пальми і почали там е, їсти сало. І взяли у полон вас, ось, ось таких, як ти. Взяли у полон вас таких. І заставили копати нам е, е, віддалками Чорне море. Ви нам копали чорне море віддалками. Після чого, як ви навчилися копати Чорне море і насипали нам наш Кримський полуострів, ви пішли копати свої, е, своє море лаптові. Розумієш? Йди на, на цвіточок море І Не мечтай про Україну, аленький цвіточок. Не знаєш, ти українську мову не вивчився її ніколи! Бумс! Красивый. Замуж хочет. Подписывайтесь на канал. Посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все до Украина.